после матча черноморец с Одесса ФК Александрия. И сейчас вы сможете пообщаться с главным тренером Одесской команды Александром Александровичем Бабичем. Большой комментарий, пожалуйста. Ну, ну Во-первых, всех с праздником. Mm -hmm. Скажу так, день у нас сегодня вообще начался очень хорошо. Проснулись, mm -hmm. сходили всей командой церковь. Кстати, там тоже и была команда Александрии, поздоровались, поздравились. То есть радует то, что оказались вместе в одном месте. Крайне, да. Что касается игры, ну, вообще сложный матч у нас всегда проходит с Александрией. Я не помню последний раз, когда мы выигрывали здесь в Александрии. Мы понимаем, что матч был э, вроде как номинально домашний, но тем не менее мы играли на выезде. Э, учитывали, сложная была игра, много было борьбы, много было вертикальных передач. Учитывали мы погоду и уже перед самым матчем мы подкорректировали где-то свою э, установку, тактику на игру. И считаю, что у нас работала. если первый тайм мы не пытались прессинговать, потому что мы играем против ветра, то во втором тайме было больше прессинга. ну и радует то, что забили со стандартного положения, еще были моменты могли забивать. и э, скажу так, тоже слова благодарности Александре, которая пошла нам на встречу, дали допрос играть э, в Александрии была боевая игра, потому что болельщикам, зрителям понравилось. Очень бескомпромиссно, никто никого не жалел, но все было по-мужски, все было, скажем так, по-честному. Единственное, что, конечно, чуть-чуть э, так неприятный осадок остался по поводу удаления, потому что вторая желтая карточка, моя мнение, незаслуженная была. Алексею показана. Была игровая ситуация, поскользнулся игрок Александрин, поскользнулся игрок наш игрок. Из-за этого давать четкую карточки чуть-чуть, я не понял решение арбитра, но, наверное, ему было где-то виднее. Спасибо, Александр Александрович. Ваши вопросы, пожалуйста. Александр Александрович, такой вопрос. Ну, понятно, что там до начала игры прокручивали в голове. Я один выпустили, еще так проводилось до игры или уже по ходу самого матча вы решили заменить? Нет, у нас все замены были распланированы и до игры я с ним разговаривал. Как раз понимали, что первый тайм, может быть, меньше будет, контратакующие игры в фронт тайме, верили в то, что будет больше. Это было все целенаправленно, запланировано, и даже замена третья, третья уже была по ходу матча. А первая, вторая замена, это были плановые замены. Вы уже заранее роль Джокера отводили, в принципе? И роль Джокера, и по стандартным положениям уже им сказали, чтобы они заранее смотрели. Мы ну были готовы выйти спасибо. спасибо сделать результат. Я вообще считаю, ну я всегда говорю, что люди, которые выходят на поле, они должны делать результат. Я их так пытаюсь настраивать. Это, это не значит, что они не соответствуют стартовому составу. Просто есть определенные матчи, когда надо Скажем так, сделать такую небольшую хитрость и небольшой сюрприз для команды соперников.